Здравствуйте! Это информационный выпуск «Сегодня» в студии Олег Плиев. Смотрите в выпуске. Дни культуры Южной Осетии в России. Госдрамтеатр имени Костаха Хитагурова продолжает радовать московского зрителя спектаклями из полюбившегося югославянскому зрителю репертуара. Заслуженная награда профессиональному спортсмену. Президент России Владимир Путин наградил остинского боксера Мурата Гасиева медалью ордена за заслуги перед Отечеством второй степени. В Южной Осетии продолжается плановая выдача медицинских полисов обязательного страхования гражданам России, проживающим в Южной Осетии. Услуга производится с 2018 года и без необходимости выезда за пределы республики. Президент Алан Гаглоев провел телефонный разговор с участником специальной военной операции Сосланом Котоловым, получившим очередное ранение при выполнении боевых задач. Глава государства поинтересовался самочувствием военнослужащего. Сослан Котолов является командиром 1-го штурмового батальона 4-й военной базы и находится в зоне боевых действий с первых дней спецоперации. Нынешнее ранение стало для него уже 4-м. Алан Гаглоев пожелал бойцу скорейшего восстановления и крепкого здоровья, отметив его мужество, стойкость и верность воинскому долгу. Кроме того, он заявил о готовности оказать необходимую помощь и поддержку при возникновении такой необходимости. В свою очередь, Сослан Котолов поблагодарил президента за внимание и постоянную поддержку. По его словам, он чувствует себя удовлетворительно и рассчитывает в ближайшее время вернуться к выполнению служебных задач. В Москве продолжаются Дни культуры Южной Осетии в России. Госдрамтеатр представил постановку «Иванов» по одноименной пьесе Чехова. Неспроста, ведь русская классика в исполнении остинских актеров для московского зрителя определенно в новинку. Показ спектакля произвел настоящий фурор с продолжительными и бурными овациями. Президент Алан Гаглоев встретился с труппой после представления и выразил слова благодарности за их профессионализм и достойное представление республики российскому зрителю. Следующим спектаклем, который представит труппа нашего Госдрамтеатра, станет «Черная бурка». Полный зал зрителей и громкие аплодисменты. На сцене Московского драматического театра имени Гоголя с аншлагом прошел показ спектакля «Иванов». Югосинские артисты представили постановку по одноименной пьесе Антона Чехова. Спектакль посетил президент Южной Осетии Алан Гаглоев. Выступление труппы Государственного драматического театра имени Костаха Хитагурова является частью культурной программы, направленной на укрепление гуманитарных связей между Южной Осетией и Россией. Спасибо вообще за сегодня, за этот праздник, за такой теплый прием. Мы реально сегодня так уже сдружились с коллективом театра, что, наверное, мы не уедем. Хочу поприветствовать президента Республики Южная Осетия. Он сегодня в зале. Алан Иванович, спасибо большое. Всегда был с нами. А вам, дорогой зритель, я хочу пожелать удачи. Драма Чехова про душевный кризис, моральные дилеммы и социальное лицемерие, с которым сталкивается главный герой. Русская классика в исполнении югосинской труппы произвела настоящий фурор. Завершился спектакль бурными овациями. Зрители не скрывали эмоций. Финальные аплодисменты переросли в продолжительную овацию, став искренним признанием таланта артистов, сумевших покорить московскую публику. После спектакля президент Южной Осетии Алан Гаглоев встретился с актерами. В теплой беседе он выразил благодарность коллективу за высокий профессионализм и достойное представление национального театрального искусства на московской сцене. Глава государства отметил, что подобные выступления не только укрепляют культурные связи между народами, но и открывают новые горизонты для югосинского театра. Художественный руководитель Государственного драматического театра, режиссер спектакля Казбек Джелиев дал большое развернутое интервью московским СМИ, поделился впечатлениями и рассказал о нюансах подготовки к гастролям и почему выбор режиссера пал именно на пьесу «Иванов». Чехов сегодня он жив, он вечен, он актуален, и я думаю, проблемы, которые поднимаются сегодня, это вроде бы, читая, можно подумать, там какая-то семейная драма, но нет, война,
война некая такая, да, где решаются огромные такие вот судьбы людей, общества, пороки общества поднимаются. После завершения спектакля зрители еще долго не покидали фойе Московского драматического театра имени Гоголя, делились друг с другом впечатлениями. Ravdeštodīs, mamājūhat, bambaršton, dukdu sartaravtavu, sardīš хоржадам, вжарадам, что не саягадам, мас равдештой. Было просто великолепно. Какой-то заряд энергии. Если честно, я в нашем Мостинском театре не был уже лет 20. Хотя когда-то там и работал. Очень любил и люблю наш театр. И сегодня в Москве здесь побывать на спектакле и получить такой заряд энергии и эмоций, это просто великолепно. По мне было все просто чудно. Спасибо большое актерам. Спектакль необыкновенный, особенно Николай. Я поверила, что вот он до такого состояния дошел и покончил же самоубийство. Спасибо большое актерам. Здоровья им, счастья, удачи. И спасибо, что приехали сюда к нам. Мы очень благодарны друзьям из Осетии, что прибыли к нам, порадовали нас. Мы второй раз уже были. 19 числа были на презентации. Вот, и сегодня на прекрасном вечере. Мы очень благодарны. Еще раз благодарю. Очень всем понравилось от души. Дни культуры Южной Осетии в Москве продолжатся сегодня показом спектакля «Черная бурка». Стелла Вязарова, Зарина Таттаева. Информационный выпуск сегодня. В рамках мероприятий, посвященных Дням культуры Южной Осетии в Российской Федерации, открылась выставка югостинских художников. Экспозиция проходит сразу на двух площадках – в фойе концертного зала имени Чайковского и в драматическом театре имени Гоголя. Свои работы представили порядка 15 югостинских художников. Всего в экспозиции можно увидеть 25 картин. Работы местных мастеров кисти, отражающие культуру и традиции Республики Южная Осетия, оказали исключительно положительное впечатление на посетителей выставки. Заседание парламента Южной Осетии, которое должно было рассмотреть ряд актуальных социально значимых вопросов, не состоялось. Депутаты от партии «Единая Осетия» покинули зал заседаний. Поводом для недовольства послужило отсутствие в повестке пункта «Разные», а также тот факт, что сессию ведет вице-спикер Зита Бесаева. После обвинений личного характера представители «Единой Осетии» покинули зал заседаний. Подробности далее. Заседание парламента, на котором планировалось рассмотреть ряд актуальных социально важных вопросов, закончилось, не успев начаться. Причиной стал демарш партии «Единая Осетия». Начало сессии не предвещало сбоев. Депутаты собрались в зале, зарегистрировались и даже проголосовали за утверждение основной повестки дня. Однако сразу после этого сценарий резко изменился. Лидер партии «Единая Осетия» Самаз Бибилов выступил с заявлением. Основным поводом недовольства стало отсутствие в основной повестке пункта «Разные». Помимо процедурных претензий прозвучали обвинения личного характера. В частности, Самаз Бибилов выразил открытое недовольство тем, что сессию ведет вице-спикер парламента Зита Бесаева. Ребят, подыкянам фастроксис депутат Джонаев предложил, шамай повестом хостер шидой вопрос разный. Юлдаре фепустом, юлдаре зиттом, когда шамадар каска сессия чивохта ума Зита Григорьевна Хевер, председательствующий. Ума каска сессия повестом хостер шидис вопрос разный. Наримам ви росна бентунда росна ви хема. Отамда сайто ви усай Зита Григорьевна. Спасибо. Я сейчас вам отвечу, вы можете присесть. Подождите, я пока не закончил, потом присяду. Вы уже озвучили то, что хотели сказать. Мох смоханушу борнай шама депутатский корпус, смох сайот. Вита хема депутат, ви предложение шама объяснил на хостер шидает вопрос разный, раздел разный. Но вы не учили мнение депутата, и вы просто не правы. Вы обманули весь депутатский корпус. Вот сейчас послушайте и мы
Мы вам просто не доверяем. как Спасибо. председательствующий. Ну, вы не имеете права доверять, не доверять. Ваша точка зрения, я ее знаю давно, не первый год, с 2014 года. Поэтому для меня вы открытие не сделали. После высказываний представителей партии «Единая Осетия» встали и вышли из зала заседаний парламента. Кворум не был собран, соответственно, сессия была сорвана, а принятие важнейших социальных вопросов отложено. Вице-спикер парламента дала четкий ответ на обвинение «Единой Осетии» касательно того, почему в основную повестку дня не был внесен пункт «Разное». По регламенту я неоднократно говорила об этом. Разное возможно тогда, когда вопрос проведен через комитет. Председатели комитета не бывают в курсе каких-то проблем, каких-то вопросов, а коллеги задают и ставят в неудобное положение председателей комитета. Как вы думаете, председатели комитета не работают в этом направлении? Но для них бывает неожиданностью, когда появляется какой-то вопрос, который, оказывается, уже даже решен. И никто из коллег потом не позаботится попросить извинения и сказать: вы простите, мы изложили неверную информацию и заявили о на сессии. Еще раз говорю, разное возможно тогда, когда комитет проработал, и председатель комитета может выступить с докладом, а уже лицо, которое задавало вопрос, с докладом, как по регламенту это прописано, с приглашением соответствующего чиновника с исполнительной властью. А то у нас как получается, монолог встает депутат, лишь для камеры выступить. Ему не важно, присутствует ли тут ответственное лицо по данному вопросу, и будет ли ответ получен на его запрос. И я хочу отметить, что «Единая Осетия» не первый раз безосновательно срывает сессию. Вы знаете, что 1,5 года они не ходили на сессию, вообще на работу, получали зарплату незаконно. И сегодня то же самое происходит. Деструктивные методы работы «Единой Осетии» меня не удивляют, потому что это не первый год. Коллеги, а я хочу одно сказать. Если кому-то не нравится, что женщина может управлять, то это их проблемы. Гендерное неравенство у нас запрещено Конституцией. И когда мои коллеги говорят о правах, а на деле проявляют такие действия, это о многом говорит. Сразу после инцидента вице-спикер парламента Зита Бесаева дала нашей съемочной группе интервью. Она еще раз четко разъяснила правовую сторону вопроса и объяснила, почему пункт «Разное» отсутствовал в основном заявленном списке. Я процитировала и сказала, что разное возможно тогда, когда вопросы проводятся через комитет. Монолог выступлений депутатов не предусмотрен. Должен быть диалог с исполнительной властью. Еще раз отмечу, что повестка дня на предыдущей сессии была озвучена мной, и это есть и в протоколе, и в видеозаписях, где я озвучила, что, коллеги, прошу утвердить повестку, утвержденную Президиумом парламента. Это означает, что та повестка, которая была утверждена Президиумом, автоматически ставится на сессии. Все они проголосовали за нее. И сегодня очень удивительно, когда лидер фракции, проголосовав за повестку, сегодня отнекивается. Понимаете? Громкие слова и обвинения в мой адрес я считаю оскорблением и основанием для подачи соответствующего обращения в соответствующие структуры. Особое внимание Бесаева уделила личным нападкам в свой адрес со стороны лидера партии «Единая Осетия». Она отметила, что высказывания касательно того, что сессию ведет женщина, являются крайне деструктивными и неуместными. Фракция «Единая Осетия» пришла на сессию, и после того, как вопрос повестки дня был поставлен на голосование, лидер этой партии, этой фракции, нарушив процесс голосования, встал и сказал, что он не согласен, что Зита Григорьевна проводит сессию. Я не хочу акцентировать о гендерном неравенстве в нашей республике, потому что никогда это не было позволительно. Вы знаете, что по Конституции мы обладаем равными правами, и когда лидер партии заявляет об этом, это о многом говорит. Вы знаете, меня это пугает. Гендерное неравенство, тем более по должности, я первый зам занимаю эту должность по избранию депутатами, коллегиально избирают. Это не один человек избирает, а коллегиально. И наверняка, имея соответствующую практику в парламенте столько лет,
я могу владеть функционалом, как говорится, и тем правом, чтобы возглавлять, да, сессию сегодня. Тем более у нас есть уважительная причина, по которой я сегодня провожу сессию. На данный момент из-за отсутствия кворума вопросы, касающиеся социальной сферы, не рассмотрены, а сессия парламента перенесена на следующую неделю. Стелла Бязарова, Сармат Гузитаев, Зарина Татаева. Информационный выпуск сегодня. Владимир Путин вручил государственные награды российским боксерам в Кремле. Медаль ордена за заслуги перед Отечеством второй степени получил осетинский спортсмен Мурат Гасиев. Глава государства поздравил атлетов с высокими достижениями. В свою очередь Мурат Гасиев во время неформального общения с президентом России после церемонии сообщил о предстоящей в июле защите чемпионского титула и пригласил Владимира Путина посетить данное мероприятие, которое может пройти в Москве. В Кремле прошла торжественная церемония вручения государственных наград выдающимся спортсменам, добившимся высоких результатов на чемпионатах мира по боксу. Награды были вручены президентом Российской Федерации Владимиром Путиным, атлетам, их тренерам и наставникам. Обращаясь к собравшимся, глава государства поздравил спортсменов с их достижениями и высокими наградами. Дорогие друзья, я еще раз от души всех вас поздравляю с результатами и государственными наградами. Удачи вам, побед всем вам, вашим товарищам по команде, тренерам и наставникам. За высокие достижения в области спорта президент Российской Федерации Владимир Путин лично вручил медаль ордена за заслуги перед Отечеством второй степени прославленному остинскому боксеру-профессионалу, нашему соотечественнику Мурату Гасиеву. Гасиев Мурат Георгиевич, боксер-профессионал, действующий регулярный чемпион Всемирной боксерской ассоциации, заслуженный мастер спорта России. В ходе встречи с президентом Владимиром Путиным Мурат Гасиев выразил благодарность за оказываемую спортсменам поддержку и подчеркнул значимость создания условий для тренировочного процесса, что, безусловно, дает возможность достойно представлять страну на мировой спортивной арене. Уважаемый Владимир Владимирович, спасибо вам большое за эту награду. Я очень горд сегодня находиться здесь. Благодаря вашей поддержке сегодня все спортсмены имеют лучшие условия для тренировок и для того, чтобы прославлять нашу великую Родину. Я уверен, что каждый спортсмен, который сегодня здесь находится, все спортсмены России будут делать все возможное для того, чтобы прославлять нашу страну. Как сказал очень близкий человек нашей боксерской семье, умри, но сделай. Я уверен, что каждый спортсмен сделает все возможное для этого. Вот боксеры с вами и Республика Северная Осетия тоже с вами. Спасибо вам большое. После завершения официальной части церемонии президент России продолжил общение со спортсменами в неформальной обстановке. Он пожелал им личного счастья, благополучия и крепкого здоровья. В ходе беседы Мурат Гасиев сообщил главе российского государства, что в июле ему предстоит защита чемпионского титула. Ведутся переговоры о возможности проведения поединка в Москве. Боксер пригласил Владимира Путина посетить его бой. Когда, Мурат? В июле, 11 июля. Где? Пока неизвестно, но в Москве, скорее всего. Сейчас переговоры, все, вот Роман Надарович пытается все так сделать, чтобы бой состоялся здесь, в Москве, и вас приглашаем, если у вас получится. Спасибо. Вы говорите, нельзя шампанское. Да, оно без алкоголя. Анжела Кукоева, Зарина Татаева. Информационный выпуск сегодня. Движение по Транскавказской автомагистрали временно закрывается, сообщила пресс-служба МЧС Южной Осетии. В ведомстве отметили, что ограничения будут введены с 16:30 23 апреля до 8 утра 24 апреля. Движение по Транскавказской автомагистрали будет запрещено для всех видов транспортных средств в обоих направлениях. Решение принято на основании рекомендаций североостинских специалистов в связи с необходимостью обеспечения безопасности дорожного движения, сказали в ведомстве. МЧС Южной Осетии рекомендует водителям планировать поездки с учетом временного ограничения. В Южной Осетии прошла встреча, посвященная вопросам культурного сотрудничества с Госфильмофондом России. Во встрече с руководством Главного киноархива страны приняли участие руководство Министерства культуры, ГТРК ИР и Комитета связи и массовых коммуникаций. Стороны детально проработали векторы взаимодействия в области сохранения и популяризации кинонаследия, в частности, проведение мероприятий в рамках «Эхо» Московского международного фестиваля архивных фильмов.
По приглашению Министерства культуры нашу республику посетили генеральный директор Госфильмофонда России Денис Аксенов и директор департамента проектной деятельности Александр Гайдатов. Министр культуры республики Григорий Мамьев приветствовал гостей, выразив надежду на плодотворное сотрудничество. Во встрече приняли участие директор ГТРК Ирбатрат Схуриев и глава комитета связи и массовых коммуникаций Сармат Битиев. Стороны обсудили возможность реализации совместных проектов. Среди ключевых тем обсуждения были вопросы оцифровки, хранения коллекций фильмов и киноматериалов. Мы обсуждали ряд потенциальных проектов, которые мы хотим реализовать. Все наши предложения нашли отклик положительный, и я считаю, что у них есть перспективы развития у данных проектов. Также надо отметить, что мы еще встречались с ректором Южно-Осетинского государственного университета, также провели эффективные, на мой взгляд, переговоры. Мы рады, что Министерство культуры откликнулось на наше предложение о взаимодействии, пригласило нас. Обсуждалось также участие Южной Осетии в Эхо-фестивале, уникальном проекте, где киноведы и историки анализируют фонд, формируют программу и сопровождают показы лекциями и обсуждениями. В прошлом году фестиваль прошел с большим успехом в Абхазии. В этом году планируют провести в нашей республике. Аксенов подчеркнул, что уже успели посмотреть киноконцертный зал, где спокойно можно провести этот масштабный фестиваль. Госфильмофонд России уже более 20 лет проводит фестиваль, он называется Московский международный фестиваль архивных фильмов, на котором мы показываем лучшие реставрационные работы, сделанные нашими экспертами в сопровождении наших лучших киноведов. И он проходит как по территории Российской Федерации, так и за рубежом. А в этом году мы рассчитываем, что эхо Московского международного фестиваля архивных фильмов пройдет и на территории Республики Южная Осетия. Кроме того, Госфильмофонд проводит киноклубы как в России, так и за рубежом. В рамках этого проекта совместно с Министерством культуры Южной Осетии будет составлен список фильмов, интересных жителям Южной Осетии. Госфильмофонд предоставит цифровые копии фильмов безвозмездно. Наши друзья из России готовы поделиться с нами архивными кадрами, которые касаются конкретно Южной Осетии. И я думаю, что мы можем найти в этих записях, архивных кадрах много интересного для нас, начиная с 30-х годов. Министр обещал предоставить нам список интересующих Республику Южная Осетия фильмов. Мы по получению обязательно проведем работу в своем архиве. И если мы обнаружим такие фильмы, мы с огромным удовольствием проведем и оцифровку, и реставрацию, и сделаем какие-то совместные показы. Возможно, в том числе в рамках предстоящего эхо Московского международного фестиваля архивных фильмов, который, мы надеемся, пройдет на территории Республики Южная Осетия. Стороны договорились о дальнейшем развитии культурного сотрудничества и реализации совместных проектов в сфере кино, что позволит укрепить культурные связи между Южной Осетией и Россией. Зарина Кочиева, Рауль Кочиев. Информационный выпуск сегодня. В Южной Осетии продолжается плановая выдача полисов обязательного медицинского страхования для граждан РФ, постоянно проживающих на территории республики. Программа, стартовавшая в 2018 году, гарантирует держателям полисов доступ к бесплатной медицинской помощи в России. Как рассказала ведущий специалист Елена Гаглоева, процедура оформления максимально упрощена. Получить документ можно бесплатно, не выезжая в Северную Осетию. Прием ведется с понедельника по четверг на первом этаже здания Минздрава в кабинете номер 15. Жителям рекомендуют не откладывать оформление полиса, который обеспечивает своевременную защиту здоровья. В Южной Осетии продолжается плановая выдача полисов обязательного медицинского страхования для граждан Российской Федерации, постоянно проживающих на территории республики. Программа, стартовавшая в 2018 году, сегодня является важным элементом социальной поддержки и гарантирует держателям полисов доступ к бесплатной медицинской помощи в России. Оформить документ может любой желающий. Услуга предоставляется бесплатно. Полисы в Южной Осетии начали оформлять с 2018 года. С начала этого года, с 2026, примерно около 200 граждан воспользовались этой услугой, оформлением полиса. Полис на территории России дает такую возможность прикрепления к поликлинике, обслуживание бесплатное, и также можно лечь в больницу, сделать операцию, соответственно, тоже операция пойдет бесплатно.
Елена Гаглоева также рассказала о порядке оформления и перечне необходимых документов. По ее словам, процедура максимально упрощена для удобства граждан. Открытие пункта решило проблему многих жителей, избавив их от необходимости выезжать в Северную Осетию и тратить несколько дней на оформление документов. Для оформления данного полиса необходимы документы для взрослых с 18 лет. Это 2 паспорта: российский и южный паспорт, южная прописка. Для оформления детского полиса от 0 до 14 лет требуется свидетельство о рождении с российским гражданством, российский СНИЛС, родительский паспорт российский, СНИЛС российский и прописка российская. Для оформления на детей с 14 лет до 18 требуется российский паспорт, СНИЛС на ребенка, родительский паспорт, СНИЛС, прописка и детское свидетельство о рождении с гражданством. Получить полис просто. Достаточно прийти в установленное время и предоставить необходимый пакет документов. Процедура получения не занимает много времени. Прием ведется 4 дня в неделю, с понедельника по четверг. Для оформления полиса проблем никаких нет. Просто человек приходит с документами, я оформляю полис, и буквально минут 15-20 полис готов, я его выдаю. Полис сейчас у нас в электронном виде. Те, кто оформляют здесь полисы на территории России, проблем с медицинским обслуживанием нет. Выдача медицинских полисов осуществляется на 1-м этаже здания Министерства здравоохранения в кабинете номер 15. Специалисты готовы проконсультировать всех обратившихся и ответить на возникающие вопросы. Жителям не рекомендуют откладывать оформление документа, ведь наличие медицинского полиса – это не только возможность своевременно получить медицинскую помощь, но и уверенность в защите своего здоровья и здоровья близких. Дарья Хурьева, Аида Кочева, Зарина Таттаева. Информационный выпуск сегодня. В Йогу состоялась совместная конференция, посвященная взаимодействию государства и церкви. Первый заместитель председателя парламента Республики Южная Осетия Зита Бисаева во время приветственного слова подчеркнула важность духовно-нравственного воспитания подрастающего поколения. На конференции прозвучали доклады, которые, как отметил глава представительства Россотрудничества в Южной Осетии Сергей Комиссаров, направлены на поиск решения существующих проблем. Подробности далее. Тема 17-й международной научной конференции «Государство, церковь, право конституционно-правовые, государствоведческие и богословские проблемы». В работе конференции приняли участие ученые, юристы, общественные деятели и служители церкви. Организаторами мероприятия являются Институт государства и права Российской академии наук, Юго-Осетинский государственный университет, Ассоциация юридических вузов и Международная славянская академия наук, образования, искусств и культуры. С приветственным словом к присутствующим обратилась первый заместитель председателя парламента Республики Зита Бисаева. Она подчеркнула, что это значимая тема. Мы должны уделять внимание духовно-нравственному воспитанию детей, моральному облику человека, ценить наши традиции, семейные ценности. Мы теряем национальные традиции, мы теряем семейные принципы какие-то, идеи государственные, которые должны быть отражены в государственной идеологии государства. Поэтому сегодня важно, чтобы мы акцентировали внимание на духовно-нравственном и моральном облике человека. В частности, это я имею в виду и Южную Осетию, хотя хочу сакцентировать внимание на том, что у нас есть национальные особенности, которые имеют сдерживающий фактор от морального разложения. Поэтому, наверное, нам надо это сохранить и продолжить, потому что мы должны позаботиться о будущем. Это значит, что мы должны вложить в молодежь самое лучшее. Первый секретарь посольства Российской Федерации в Республике Южная Осетия Игорь Ратушняк отметил, что тема сегодняшней конференции многогранна и включает широкий спектр вопросов, посвященных отношениям государства и церкви, правовым аспектам и нравственным ценностям. Я уверен, что доклады, которые сегодня будут озвучены нашими уважаемыми экспертами, они вызовут глубокий неподдельный интерес как у их коллег, так и у широкой аудитории, стремящейся к расширению своего кругозора. Руководитель представительства Россотрудничества в Республике Южная Осетия Сергей Комиссаров отметил, что те проблемные вопросы, которые были озвучены сегодня в качестве докладов, направлены на поиск важных решений. Мы, конечно же, в странах своего присутствия тесно взаимодействуем с церковью, с православной церковью, при этом не только с русской православной церковью, но и с другими конфессиями. Желаю удачной конференции, поиска решений, которые в последующем помогут нам укрепить наш русский мир,
наш православный мир и наше государство. Работа конференции была устроена таким образом, что часть участников присутствовала в зале, а другая часть присоединилась к обсуждению темы в онлайн-режиме. Алена Утаева, Заур Устаев, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. Новое поколение, новые правила преподавания. В Международный день английского языка мы узнали у педагога средней школы номер 3 о том, как сегодня проходят уроки и какие практики применяются ежедневно. По словам Анастасии Чочиевой, нашим юным ребятам часто проще остальных удается овладеть английским языком. Но, тем не менее, практика в изучении языка на первом месте, и именно живое общение на уроках дает свои плоды. Подробности далее. Сегодня отмечается Международный день английского языка, дата, подчеркивающая глобальное значение одного из самых распространенных языков в мире. В средней школе номер 3 уроки английского вышли за рамки традиционного формата. Акцент делается на живом общении и практике. Анастасия Чочиева – молодой педагог, который около 4 лет работает в системе образования. Сегодня она преподает английский язык в средней школе номер 3. Свое профессиональное высшее образование она получила в ЮГУ на факультете иностранных языков. Dress, shirt, skirt, raincoat, slippers. Okay. Интерес к языку появился еще в школьные годы. Для Чочиевой это был не просто предмет, а нечто большее. Настоящее увлечение, которое со временем переросло в профессию. С детства я любила английский язык. В школе тоже мой любимый предмет все 11 лет был английский. У меня на столе дома всегда учебники английского, словарики. Я очень любила слушать музыку зарубежную. И мне, в принципе, с подросткового возраста нравилось смотреть фильмы в оригинале. Меня позвали на год на декретное место, но потом я себя нашла в этой профессии. Мне очень нравится преподавание, я люблю делиться своими знаниями. Мне нравится работать с детьми, и я себя в этом нашла. В ближайшие несколько лет, думаю, я также останусь в своей профессии. Мне это очень нравится. Хотела бы свой класс 6 довести до выпуска, но посмотрим, как пойдет. В любом случае, английский всегда будет в моей жизни. Несмотря на небольшой педагогический стаж, Анастасия Чочиева легко находит общий язык с детьми, создавая на уроках особую атмосферу. А открытый диалог способствует вовлечению учеников в мир знаний. С первого дня у нас очень хорошие с ними отношения. Как говорится, мы с ними на одном вайбе. Они меня понимают, я их. Хоть я и строгая и требовательная, они меня понимают и слушаются. У нас почти на каждом уроке, либо через раз, бывают какие-то игры, я их вывожу. У нас бывают, мы разыгрываем какие-то диалоги по теме. В процессе обучения молодой педагог отметила любопытную особенность. Носителям астинского языка в ряде случаев легче осваивать иностранный и английский. Нашим детям изучение английского дается намного легче, так как у нас много похожих звуков, например, такой звук как «а», и у нас есть очень много похожих корней в словах, например, mud, mother, fed, father. И им дается изучение языка легче. Конечно, это не делает английский им автоматически легким в изучении, но все-таки им бывает намного легче, чем остальным. Ученики не только с интересом посещают уроки, но и понимают, насколько важно знание иностранного языка в современном мире. Страна там шаун, кино там касен, оригинальная озвучка. Мне нравится учить английский, потому что он помогает с речью, он помогает отвлечься от чего-то другого. Это самый популярный язык в мире, его используют все, и понятно, что его надо учить. Ангелина Баринова и Тамила Магомедова с особой теплотой отзываются о своем педагоге и признаются, что с нетерпением ждут урок английского языка. Наш учитель очень добрый, понимающий. С ее помощью нам английский достается очень легко. Мы ее очень любим. Она бывает строгая, но она простит нас за то, что мы не сделали домашние задания. Мне нравится наш учитель. Я ее люблю, потому что она с нами проводит игры, и мне это очень нравится. Метод обучения посредством живого общения вызывает искренний интерес к предмету, считают ученики. Молодой педагог уверен, чем больше разговорной практики, тем выше результат. И как показывает опыт, такой подход действительно приносит свои плоды. Алина Эльфимова, Азамат Кудзеев. Информационный выпуск сегодня. А далее прогноз погоды. В республике завтра переменная облачность и дожди. В Знаурском районе днем плюс 7, ночью плюс 2. В Подзауском районе днем плюс 7, ночью плюс 4. В городе Квайса днем плюс 5, ночью плюс 3. В Ленигорском районе днем плюс 10, ночью плюс 7.
Схинвале днем +7, ночью +5. У меня на этом все. Всего доброго. До свидания.